И когда я тебе сказал за баракуласкую летопись, то здесь также пишется, что есть Стефан Васильевич Годунов на царство Московское коронован. Когда говорится за Украину, да, Украины, то пишется следующее: Значит, лети великий жар был жито, яре, трава, так же ярини, все поговорили у Литви, а звалаща около Менс, около вільно, люди молодці, Боги давали, много на Русь и на Україну понаходило». Это, собственно, 16 век. Мы видим, что это, это Барковская летопись, она белорусская летопись, собственно, поэтому так и звучит прикольно. Вот. И мы видим, что выделяется Русь, выделяется Украина, выделяется Московское царство, собственно.